Привет, друзья! Время нещадно отнеслось к моей клавиатуре. У меня стояла обычная мембранная. Спустя непродолжительное время клавиши начали стираться. Захотелось какую-то интересную модель. Встретилась мне механическая клавиатура от производителя Defender. Модель называется Hawk. Основные характеристики у нас сразу встречают нас на упаковке. У нас установлены механические переключатели Ultemi Red, технология Hot Swap, регулятор кнопка управления громкостью и подсветкой. Поставляется она вот в такой коробочке. У нас в комплектации идет пулер для кейкапов и свечей. Давайте мы ее вскроем и посмотрим, что нас ждет внутри. С оборотной стороны клавиатура выглядит вот таким вот образом. У нас расположены ножки, благодаря которым можно регулировать по высоте нашу клавиатуру. У основания ножек имеется резиновая основа, благодаря которой у нас клавиатура скользить не будет. Ножки можно сделать как для более высокого положения, а также можно сделать маленькие ножки для более низкого расположения клавиатуры на столе. В комплекте у нас идет вот такая вот небольшая инструкция, в том числе на русском языке. Здесь вы можете подробно с ней ознакомиться. Также у нас интересный бонус прилагается к клавиатуре для тех, кто играет в компьютерную игру Crossout. У нас здесь имеется промокод. Я сам играю в эту игру, но готов поделиться этим кодом. Напишите в комментариях, я его вам предоставлю. В комплектации у нас идет вот такой вот пулер для кейкапов и свечей. Благодаря красненькому мы можем снять кейкап. Металлический у нас идет для снятия свечей. Запасные клавиши. Это у нас идут стрелочки и кнопка Escape. Протестил я немножко данную клавиатуру. Весьма интересные ощущения. Если даже вот сравнивать с обычной мембранкой, это абсолютно две разные модели, которые надо просто-напросто ощутить. Давайте попробуем для начала снять кейкап. У нас делается все вот таким вот ключом. Мы видим, у нас установлен красненький свич. Свич можно достать благодаря комплектному пулеру. Делается все очень незатейливо. Вот так вот он достается просто. В случае, если необходимо заменить отдельно свич, можно просто докупить нужный вам. Либо, например, если вы хотите более мягкий поставить на часто используемые клавиши, можно его достать и поставить. Предположим, многие ставят синий или персиковый. У каждого производителя они отличаются, кому какой больше нравится. Все познается в сравнении. Чтобы сделать окончательный выбор, предлагаю послушать, как звучит обычная мембранная клавиатура и механическая. Итак, приступим. Вот так выглядит клавиатура в подключенном виде. Интересная такая радужная подсветка. У нас встроено 12 режимов подсветки. Можно выбирать ту, которая вам больше по душе. С сочетанием клавиш FN вверх-вниз можно выбирать яркость подсветки. На вот этот регулятор у нас завязана как громкость нашего звука, а также можно выбирать режимы самой подсветки. Разницу между обычной мембранной клавиатурой и механической вы почувствуете сразу, буквально через пару минут ее использования. Хотел бы выделить основные достоинства механики относительно обычной мембранки. Ну, конечно же, это долговечность клавиш. Срок службы данной клавиатуры измеряется не в годах, как у обычной
мембранкой, а именно в количестве нажатий. В механической клавиатуре количество нажатий, конечно же, на порядок выше. Конечно же, очень важно это тактильность, то есть ощущение от прикосновения. У мембранных клавиатур имеется линейное сопротивление нажатия, оно никак не меняется на протяжении всего хода клавиш. Механика предоставляет широкий выбор именно тактильных ощущений. Именно для этого и придумали разные свитчи. Вы можете поставить свитч, либо полностью заменить все свитчи на этой клавиатуре, либо выставить непосредственно на те клавиши, которыми вы часто пользуетесь. Механическая клавиатура регистрирует на порядок больше одновременных нажатий, чем средняя мембрана, и это факт. Следующий момент выделил бы, конечно, это точная подсветка. Светодиод в механической клавиатуре может находиться непосредственно в самом переключателе, а значит, вы можете управлять подсветкой конкретно каждой клавиши отдельно. У большинства мембранных клавиатур используется именно зональная подсветка, а также рассеиватель. И подсветка либо управляется целиком всей клавиатуры, либо управляется чисто зонами. Следующий момент я бы выделил, конечно же, это то, что механическая клавиатура требует меньше усилий для печати. Очень важный момент, именно гарантированное срабатывание клавиш. Смысл заключается в том, что механическая клавиша срабатывает уже на половине своего хода, а на мембране приходится прожимать клавишу именно до конца. Это моя первая механическая клавиатура, от использования которой у меня остались исключительно положительные эмоции. В ней есть вот эта вот изюминка, вот эта вот тактильность, ощущение от прикосновения, которое вы никогда не сможете ощутить при использовании обычной мембранной клавиатуры. Она имеет интересный современный дизайн, интересную настраиваемую подсветку, будет хорошо располагаться абсолютно на любом рабочем месте. Могу рекомендовать к приобретению данную клавиатуру. Сегодня я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока.